Приветствую. Вы смотрите программу Отражения. Я Оксана Пилькина и приветствую гостя в студии. Это Роман Доник, волонтер. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну и первый вопрос – это, собственно, вы же каждый день в АТО бываете там регулярно. Как там ситуация? Ситуация нормальная, ну как на войне. Сказать обострение каких-то. Очень таких жестких нет, ну, в принципе, то есть, перманентно обстрелы продолжаются, то есть, это, ну, опять-таки, мы не контролируем этот процесс, то есть, боевики обстреливают, и, ну, наши молчат, ну, насколько это возможно. А боевой дух, ребят, на высоте все так это же? Вот боевой дух, ну, вы понимаете, боевой дух, это боевому духу рознь, это, это вообще очень сложный такой вопрос, потому что его лучше, ну, по большому счету, не поднимать у нас сейчас проблемы с демобилизацией, у нас проблемы с мобилизацией. И, понимаете, кроме всего остального еще, то есть, ну, наверное, это звучит дико, наверное, это звучит цинично, но когда вот моменты такие перемирия, они очень негативно сказываются на боевом духе, потому что солдат начинает думать, и, как правило, думает он за недостаточной информацией совершенно не о том, о чем нужно, он начинает придумывать себе чего-то. То есть это все варится в собственном соку, это все очень печально, это все нагнетается, они сами себя накручивают. То есть, поэтому, когда боевые действия, там все четко, там все, там надо выжить, убить, победить, ну и так далее и тому подобное. Вот когда вот такой перманентно, особенно нагнетающий, то есть, в принципе, очень хороший термин появился, он, он очень четкий термин, вот кошмарить. То есть вот у нас сейчас это началось прошлой осенью. Вот, когда, скажем так, то есть вроде как и обстрел, не обстрел, да, но там вот мина пролетела, через час еще одна мина пролетела, и это все среди ночи, через час еще одна. Но в принципе люди не спят, люди не отдыхают, люди в постоянном напряжении. это, это выматывает. А по поводу мобилизации вот очень многие говорят, что вот это уличная мобилизация, но ну, когда фактически отлов призывников происходит, она сказывается не совсем эффективно и играет в плохую сторону качеству мобилизованных их, в общем-то, дальше прохождению службы. Так ли это? Либо потом, после учебных центров, они все равно входят в какой-то такой боевой Нет, режим? Нет, они не входят. Они не входят. Кто не хочет служить, то служить не будет. Потому что, допустим, я знаю, у нас в одной из подшефных частей, в принципе, свежая мобилизация приехала, то есть 9 человек отказались. Ну, принимают участие, то есть их там переведут, выведут за штат, там, кем они там будут, лажниками или еще кем-то, то есть, в принципе, это... Понимаете, к тут, кроме всего остального, надо понимать, что люди не хотят воевать не потому, что у нас просто а информационная подача очень слабая. То есть у нас самая хорошая волна мобилизации была, я не помню, по-моему, четвертая. Вот это февраль, март. Вот. То есть, это было на пике, это действительно шли люди, очень много добровольцев тогда шло, очень много. То есть качество мобилизации, ну, в принципе, вот она была лучше всех. Сейчас, ну, сейчас опять-таки, у нас, у нас кретинизм в том, что, понимаете, у нас военкому дали там два срока на губе за то, что он сорвал мобилизацию. То есть сейчас мы имеем последствия после этого всего. То есть это абсолютно не шето. И при этом, при всем, я знаю людей, которые не могут уже год пойти служить в армию, будучи добровольцами. Вот, то есть я не знаю, как и что можно сделать с этим, там вроде как волонтеры там подписались, там что-то там реформировать, что-то делать, не знаю, насколько это все, то есть ну, сам механизм, он, конечно, буксует, это ужасный механизм, он, он не рабочий. Снабжение армии, понятно, что год назад оно было практически на нулевом уровне, и армия и бойцы, собственно, держались за счет волонтерской помощи. Сейчас как? государство лучше заботится? Ну, скажем так, эффективнее форма, снаряжение, боевая техника? Безусловно, эффективнее. Понимаете, год назад мы немножечко, ну как, вот волонтеры, да, мы все, мы все очень резко звезду такую словили, mm -hmm. и причем очень-очень сильно. То есть мы, мы спасли армию, мы там выиграли войну, мы еще что-то... Все-таки основной груз всегда был на государстве. Потому что так очень, очень слабо представляет обычный человек, да, потому что такое логистика войны, да, то есть это это боеприпасы, это продовольствие, это форма, это горючие, горючесмазочные материалы, то есть э -э, другой вопрос, что, да, были проблемы, были проблемы, были пустые склады, абсолютно пустые склады, были разворованы, то есть было был, ну, был кошмар. Вот сейчас э -э, сейчас ситуация меняется, меняется кардинально, то есть меняется хорошо. другой вопрос что у нас э, механизмы понимаете как э, у нас допустим вот форма отшивается министерством обороны и она передается в, на склады генерального штаба вот. и она благополучно там зависает вот, то есть, и в части они не попадают. а в части они не попадают потому что допустим там старшина народ прапор, э, который должен написать заявку, который он этого не делает 20 лет прослужил никогда этого не делал у него было там ну, основные качества у него были там такие то есть, ну, он должен был такой быть жуликоватым, он должен быть таким проходимцем немножечко для того, чтобы, в принципе, он там должен был что-то там сайгачить, рассачить, где-то что-то там выкруживать как-то вот. есть это была основная задача. На самом деле это, сейчас все сводится к тому, что их работа, допустим, тех же ну, старшин народ, сводится к бю бюрократии. То есть они должны вести учет, они должны вовремя подавать заявку, они должны обрабатывать заявки от бойцов, они должны списывать форму. То есть они, в принципе, должны быть бюрократами. Очень много людей к этому просто не готовы фактически не умеют, не, приучены. Да, то есть их надо полностью менять, и их надо... И поэтому, в принципе, понимаете, опять-таки, норма вещевого удовольствия. То есть у нас, э, ну, у нас был очень мощный прокол с формой, которая была, ну, так называемая гилотейка, да, там, по составу ткани. 8 или 9 уголовных дел возбуждено, э, то есть ну, в нее одевали людей. Вот сейчас начала выпускаться новая форма, то есть она более-менее нормальная. То есть поэтому, э, понимаете, как мы, ну, то есть очень четко, очень хорошо, в принципе, показал парад. То есть я сам в записи смотрел, но это действительно земля и небо по сравнению с тем, что было в прошлом году, что было в этом году. То есть, и, то есть нельзя просто за такой короткий отрезок времени, ну надо реально понимать, то есть вообще объемы всего и то, с чего мы начинали. Мы начинали, начинали с очень большой минусовой отметки, Поэтому сейчас, ну, безусловно, ситуация лучше. По поводу парада после его проведения в соцсетях очень много было негативных откликов, дескать первое время чумы. Ваше мнение, нужен был ли этот парад? В социальных сетях давайте попытаемся вспомнить, какое событие находилось в социальных сетях положительный отклик. Вот на скидку. Вы можете вспомнить? Нет, там работает диванная гвардия, которая ничем не никак. У нас и Новый год. У нас нет событий, которые бы, в принципе, как. У нас, ну, вот есть люди, которые... Ну, задача их все обгадить. это даже не задача. Это состояние души, это, понимаете, как, это, это социальные сети. Просто их нужно понимать и правильно, допустим, сказал... Давид Браун по поводу парада, они с Бирюковым этот вопрос обсуждали, в принципе, это очень понятно, то есть Facebook или социальные сети, это 95, это 5%, 5-8% населения, все остальные люди смотрят телевизор. Вот. И, понимаете, после того, как они насмотрятся шустро, где все пропало, все, все, пропало, все уныло, вообще все, все очень печально. Да, то есть этот, солдат, этот, этот парад, этот парад, это ну, то есть для них это показатель того, что произошло. И плюс это реклама нашей армии, даже не, не, не армии, э, реклама, наверное, тех изменений в армии, которые произошли за год для зарубежных наших партнеров. Тоже немаловажно, потому что это, это колоссальный труд. И люди, вот, э, иностранцы это понимают. Мы это не понимаем, но в силу ментальности, в силу ленности, там, вот мы хотим, чтобы раз по щучьему велению, у нас все было замечательно. Вот, иностранцы это очень прекрасно понимают, и они, в принципе, как они отдают ну, должное тому, что, что у нас за год случилось. Точнее, не случилось, а чего, чего добилась армия. Поэтому я считаю, он очень нужен был, и в принципе, и для самих ребят, и для, то есть, ну, ну я, честно говоря, в записи, то есть, ну, слез на глазах. Но все равно гордость, гордость за страну, гордость за ребят. Конечно. И это не был парад, понимаете? Просто это действительно. Это шли люди, это шли ветераны, это шли люди с, ну скажем так, с глазами, которые видели смерть, видели войну. Они шли в полевой форме. То есть это тоже, понимаете, как это? Это не показуха. Это просто, это мы просто показали, что у нас есть армия. Вот она. И, и сильная да, и да. боеспособная, а, ну и вот ваше мнение, все-таки логическое завершение данного конфликта, антитеррористической операции, а каким оно должно быть и каким оно будет, вопрос когда тут понятно, что довольно-таки сложный, но Неужели так сложно этих ополченцев, сколько там их десятков, тысяч, не знаю, выбить за один день с помощью какого-нибудь спецназа и все закончится? Ну, Но, на наверное, деле, же это не так. На самом деле это не так просто. Десятки тысяч спецназом не убиваются. Вот, то есть, понимаете, допустим, те же города, которые э, сейчас никто не будет штурмовать, ну, кроме россиян, допустим, вот как они грозные равняли. Вот, то есть мы не можем себе такого позволить. Никто не будет штурмовать мегаполисы, никто не будет штурмовать большие города. Вот, то есть потому что в принципе без артиллерийской подготовки, без авиации это это очень большие потери с нашей стороны. То есть это все все прекрасно понимают. И поэтому, то есть только только выдавливание, только блокада, то есть как-то вот я честно говоря не знаю. Но опять-таки понимаете, ну, уличные бои это страшно вообще-то. То есть на самом деле это, и я не думаю, что кто-то пойдет на то, чтобы, и э, то есть чисто теоретически, да, вот если вот, вот вообще абстрагироваться, да, у нас, наверное, хватит сил, э, если та сторона не вмешается. Опять таки, чего у нас? У нас нет никакой гарантии, потому что на границе сосредоточено большое количество войск Российской Федерации, и как показывает опыт, то есть им перейти границу, в принципе, это расплюнуть вот, поэтому, если мы начнем их продавливать, то есть, наверное, можно дожать их до границы. Но вопрос в том, что дальше что? Вот или на поступах границы начнут обстреливать с той стороны артиллерия? Вот и это все тоже может печально закончиться. И вопрос, нужны ли они России? Россия они... однозначно не нужны. Тут, в принципе, мы сейчас входим в клинч, потому что те люди, которые там, они не нужны ни России, они не нужны ни Украине, они вообще никому не нужны. Вот. И... А им нужен, то есть им нужен оперативный простор. То есть выйти они не смогут ни туда, ни сюда, потому что там на изваренном укрепрайон. То есть, в принципе, россияне только усиливают свое присутствие. И вот эти вот войска, которые там стоят, они ну, отчасти где-то там, я не могу говорить, что они на 100%, да, но там, ну, в какой-то мере, в какой-то мере они призваны, в принципе, на тот случай, что если вдруг там будет кто-то куда-то прорываться. Потому что э, все-таки э, Банформирование довольно-таки крупные, у них есть техника, у них есть все. И выйти из-под контроля они могут в любой момент. То есть, когда они поймут, что им некуда деваться, в принципе, они будут рубиться, они будут куда-то проходить, я не знаю, куда-то в Абхазию, еще куда-то. То есть, ну, им, им куда-то надо будет деваться. Угу. Но если они, допустим, не нужны России, тогда зачем эти гум-конвои, которые регулярно там, присылаются? Они не нужны России на своей территории. А, то есть они нужны России на территории, конечно, то есть под боком. Конечно, война, война, война дорогая, удовольствие, это изматывает, это выматывает, это вообще, то есть, ну, вы представьте, то есть у нас сколько там, 240-250 тысяч людей сейчас находятся в армии, то есть их кормить, их одевать, то есть боеприпасы, подвоз, это, это, колоссальные деньги. То есть это колоссальные деньги, которые, ну, то есть наша экономика в принципе не может поднять, она не может себе такого позволить, после того, что, в каких руинах она была, поэтому это очень просто все. То есть они нужны, но они нужны там. То есть сколько они там смогут продержаться, столько их будут, в принципе, держать. Другой вопрос, что, может, все-таки местное население там как-то сориентируется, еще там что-то. Начнут их душить потихонечку сами. Там. Mm -hmm. Ну вот, а вам не удавалось пообщаться с, с местным населением? Как, какие настроения? Все так же, как в прошлом году призывают Путин, приди, или все-таки уже адекватно просыпается? Понимаете, опять-таки... Те, ну, все уже все уже в принципе поняли, Путин не придет. Вот. Путин помоги, да, немножечко есть, но понимаете, здесь еще то есть фактор войны, от него тоже никуда не деться, потому что то есть родителям, которые потеряли ребенка, допустим, там во время артобстрела, им в принципе тяжело судить им тяжело оценивать реально ситуацию, да, и когда им говорят, что это укра обстреливали. Вот. Они не понимают, что Украине могли дострелить, туда что там не хватило расстояния, что это на две стороны работали а террористы. Они этого не понимают. Они в отчаянии, они в горе, и они, в принципе, как, они во всем видят. Даже, понимаете, как у нас парадоксальная ситуация, когда, допустим, вот там Авдеевка, э, обстрелы. Все прекрасно знают, что обстреливают террористы, да. Но они говорят: вот если бы вас здесь не было, вот не было бы и обстрелов. То есть человек, он же живет здесь и сейчас, понимаете. Им сейчас вот хочется, чтобы не было. Он не понимает, что, в принципе, что могло бы быть. Вот, то есть ему сейчас неинтересно. Поэтому настроение, и понимаете, как мы слышим настроение тех, кто говорит. Громче всего говорят абсолютно безбашенные, абсолютно фанатики, абсолютно там, ну, скажем так, ну, такие же шизоидные типы, как, допустим, и там, Владимир Владимирович. Вот. И чем громче они говорят, тем больше создается впечатление, что вот это настроение. На самом деле настроение другие, но те, кто имеет отличное настроение, они молчат. Они молчат, они боятся, они, они, в принципе, ждут. Но там очень много наших людей. Ну, инакомыслие там пресекается, я так понимаю, очень Безусловно. Да, они стучат, их там, забирают, их там забирают, у них там МГБ есть, то есть у них все это самое, в подвалы, то есть они, их сразу, ну, не шпионаж, там, то корректировщиками их обзывают, то еще кем-то, там, в принципе. Ну, с гуманитарными конвоями от России как бы все понятно, а вот... Проникает же туда контрабанда и со стороны Украины. Вот насколько эффективна борьба с ней на данном этапе? <сан«> <iyi> контрабанда, понимаете, контрабанда, ну, скажем так, это условное такое название, которое на самом деле юридически это не контрабанда. Это просто грузы, запрещенная, допустим, к провозу или без разрешения, которое дотянут. Это есть, это и проблема здесь даже не в этих грузах. Хотя есть, допустим, грузы, понимаете, смотрите, у нас в Донецке есть фабрика, которая делает сигареты. Она поддельная, она 20 лет их делает уже. Это ни для кого не секрет. Сырье туда завозится от нас, потом сюда же выходят сигареты, уходят на запад, и через западную границу они уходят в Европу. То есть эта схема отработана, и более 15 лет, то есть это, эту фабрику все знают, это все. то есть вот это контрафакт. То есть точно так же водка, точно так же спирт, то есть, ну, подоксидные товары. Контрабандой можно назвать те вещи, которые запрещены, допустим, ну, вот, в принципе, алкоголь, там, ну, то есть подоксидные товары. Все остальное, все остальное, с ним идет борьба, наверное, не столько потому, что это э -э мясо, сколько потому, что это, э -э это коррупция. То есть это оно проходит через все блокпосты без должного оформления, без должных документов, оно кем-то крышуется, и на каждом блокпосту оставляется там, определенная сумма денег. Вот. Mm -hmm. и, то есть вот это страшнее всего. Потому что в принципе, понимаете как, то есть у нас получается в этих местах где-то проходит, у нас линия обороны как таковой нет. То есть она размыта, потому что у людей совместный бизнес с той стороны. С той стороны в этом принимают участие не просто какие-то там непонятные ополченцы, не просто какие-то бывшие мойщики там автомобили еще что-то. Это курируется ФСБ. То есть там работают люди профессионально, там работают. То есть это часть, ну, скажем так, часть вербовки, которая, в принципе, она присутствует, понимаете, то есть человек получает деньги, это, это где-то может быть, сф быть сфотографировано, это может быть какой-то перевод на карточку, это может еще где-то, то есть человек, у человека уже компромат, на человека уже есть компромат. Э плюс доверие, понимаете, у нас есть несколько нашумевших э -э случаев, допустим, когда вырезали целые блокпосты, то есть вот как на красном партизане было. На самом деле это было не атака, это тоже дружили, пили вместе водку, ходили друг к другу в гости, в гости предупреждали там об обстрелах, о, о, о возможных, потом в одну прекрасную ночь просто э те, те с кем пили там несколько дней назад, они просто зашли очередной раз в гости и вырезали блокпост. Вот. То есть те люди, которые сейчас находятся, допустим, ну, есть у нас там, скажем так, отдельные позиции, то есть мы туда приезжаем, они ходят в тапочках, там, без бронежилетов, в тренировочных штанах, там, в узмерит пьяные. Вот. И, в принципе, через 300-400 метров вот такой же, в принципе, блокпост, только сепарский. То есть они, ну вот такая вот война. Поэтому вот эти вещи, конечно, вот... В основном мы стараемся пресечь вот эти вещи. Наверное, же тут много зависит и от командиров полевых, которые там находятся с этими ребятами. Их можно как-то менять вот в этом вопросе. Вы можете как-то повлиять, достучаться до президента? Тем более он дал поручение содействовать волонтерам, которые помогают в борьбе с коррупцией, с контрабандой? Ну как, все эти, все, все эти случаи, они фиксируются, они все передаются наверх. То есть кто-то, я, ну я надеюсь, по крайней мере, что это просто не сотрясение воздуха, а что это будет какая-то реальная работа, которая будет проводиться по, то есть, по итогам, по каким-то еще там. Потому что, то есть, безусловно, это все, понимаете, как виноват не солдат. То есть солдат, он стоит, у него была, допустим, зарплата 1200 гривен там, или там полторы тысячи, его призвали, и вот сейчас там вдруг там, ему кто-то предлагает 5000 гривен или 20 за то, что прошла фура. То есть, ну, редкий человек, кто выстоит, он знает, что он таких денег никогда не увидит. Но в основном, в основном, в принципе, эти все машины, они идут потому, что кто-то из руководства, то есть, это наша машина или это наша гуманитарка или еще чего-то там или или, ну, раньше вообще там приезжали, это часто густо там приезжали какие-то люди, люди там с корочками, там СБУ, там или еще там что-то, то есть, они они проводили. Сейчас уже это дело прекратилось, вот, ну, по крайней мере, не так явно. А мобильные группы, они эффективно вот, работают? Да, или? они эффективны. Они эффективны, по крайней мере, ну, скажем так, они встречают противодействие и со стороны военных, вот, потому что, в принципе, ну как, ну, то есть это, это помеха бизнесу. Вот, сейчас поток очень резко сократился. Мы понимаем, что это заслуга, в принципе, не мобильных групп, это не наша заслуга. Ну, я имею в виду не прямая, заслуга, что это просто сейчас э, люди дали приказ, ну, скажем так, своим перевозчикам не ездить, то есть, ну, вот пусть пусть утихнет. Но в принципе, понимаете, как это, если смотреть, допустим, э, то есть рассматривать задачу полностью, что, допустим, перед нами стояла задача, допустим, э, чтобы минимум грузов туда шло, и в это время чтобы открывались логистические центры то тогда задача вроде как получается. То есть даже если это умышленно, то есть эти грузы не идут, а логистические центры сейчас будут открываться, то вроде как, ну так вот, в общем, оно и неплохо. Ну вот, а для мирного населения, ведь есть же какой-то подвоз там продуктов, питания, это же не, это не является уже контрабандой? А для, там... мирного, для мирного населения... Там, понимаете как, они в принципе ездят. То есть вот сейчас именно открываются, по-моему, три логистических центра, они будут открываться на, ну, на, на нуле, так называемом. То есть это между блокпост, допустим, за которым уже начинается не наша территория, и КПВВ, где проходит по документам. То есть между ними это специально, ну, типа рынка. То есть будет что-то типа рынка, то есть люди без проверки документов, без ничего, они приезжают, они там, или на 5000 гривен, допустим, или на 50 килограмм, я честно говоря, не владею информацией, они будут покупать продукты наши по нашим ценам и беспрепятственно их вывозить обратно. Вот. То есть, в принципе, сейчас-то ну, вот-вот они должны, должны заработать. Поэтому каждый желающий может приехать и, в принципе, купить то, что ему нужно. Ну, там, не в промышленных масштабах. Mm -hmm. ну, вот. То есть, в принципе, и, и получится так, что вот сама по себе вот эта вот контрабанда, она ну, будет немножечко не Но ну, в любом случае будут таскать. Будут таскать спиртное, будут таскать сигареты, будут таскать медикаменты. Но не в промышленных масштабах. Ну, да. То есть, когда кто-то для себя или для личного там продать, он же фуру не перевезет. Нет, там будут, там, там будут жесткое ограничение, насколько я понимаю, по, по, весу или там, ну, примерно на глазок, там, да, насколько там, на, на 5000 тысяч гривен, допустим, там, или 50 килограмм вес, там, или еще чего-то. То есть как-то это все отработается, это будет, ну, опять-таки у нас будут возникать проблемы о контроле, то есть как они будут ехать, потому что то, что на бумаге одно, как они будут проезжать через тот же блокпост, да, и как еще, то есть, в принципе, ну, я думаю, будет попроще. Партизанской войны со стороны ополченцев вот, есть? Или, ну, когда они там работают как партизаны в Великой Отечественную, или они так и работают? Нет, ну, заходят периодически, заходят диверсионно-разведывательные группы, то есть постоянные бои столкновения на линии. То есть, в принципе, ну так вот партизаны, понимаете, как у нас, ну, во-первых, у нас СБУ надо отдать должное, работает очень неплохо. Вот по крайней мере, ну, сравнить сейчас и год назад, да, это земля и небо, то есть постоянно там кого-то задержат, кого-то еще там что-то. И это не партизанщина, потому что в принципе тыла нет, то есть это люди, которые обучены специально, которые за деньги там, или по, там но как правило там это не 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 идейное соображение. Вот, mm -hmm. то есть партизанщина она возможно тогда, когда то есть, есть база, есть тыл. То есть, допустим, это УПА, они воевали очень долго и качественно, потому что, в принципе, то есть, все местное население было на их стороне. Вот. в, данной, в данной ситуации, в принципе, это ну как. Материально-технической базы нет, то есть продовольственной базы нет, а по-другому не получается. Поэтому ДРГ есть, есть какие-то заброшенные люди, есть какие-то диверсанты, есть еще там кто-то, кто-то что-то взрывать, пытается, есть определенные задачи, которые перед ними стоят. Ну сказать, что это партизанщина, я бы не сказал. Ну, а теперь немножко о том, о чем вы сказали, о звезде, которую вы поймали волонтеры, но они ее поймали не только а как бы сами по себе, но еще и благодаря там, различным наградам, поддержке. Вот недавно в Харькове гурсовет награждал волонтеров, и вы сказали, что награждали тех волонтеров, которых никто не знает. Так ли это? Ну, собственно, ну, может, не знаете вы там, допустим. И тогда вы еще заметили, что лично вам бы не хотелось, чтобы волонтеров ассоциировали с птенцами Кернеса. Я, ну, понимаете, как... Я вообще отношусь к вот этим всем названиям. Ну, надо понимать, да, то есть если смотреть по определению волонтерства, допустим, в Википедии, это совершенно немножечко не то, что получилось у нас. Потому что у нас абсолютно нормальные люди, которые никогда не страдали там ну какой-то там слезливостью там жалостью там непомерной там ну у нас война поэтому то есть в принципе все кто могли то есть включились именно в эту войну кто не мог воевать по тем или иным причинам кто не мог не начали помогать армии то есть основа была именно в этом и э, слово волонтер, то есть вообще, ну, вот само определение волонтерства в принципе сейчас оно на слуху подвязывается, то есть у нас по, статисти по, по, по статистике, по-моему, кто-то мне недавно говорил, что там, то есть сейчас доверие к волонтерам там ну, чуть ли не выше к чему к чему бы там ни было. И э, вот эта вот степень доверия она именно к тем волонтерам, которые начали помогать сразу после Майдана именно армии, понимаете? Но э, другие волонтеры тоже волонтеры, то есть волонтеры, которые там ухаживают за животными, они же тоже волонтеры, да, или там волонтеры, которые там ухаживают там, ну не знаю, там за керносом, колясочником. допустим, вот он же тоже он в принципе человек с ограниченными там физическими Да, с физическими этими. То есть, э, но понимаете, волонтеры, волонтерам, ну вроде как и не совсем волонтеры, вот. И но сейчас все стараются именно выехать на том, что слово волонтер стало трендово именно благодаря помощи армии. Вот эти люди, которые там были, которых награждали там, Кернес, возможно, они волонтеры. То есть, возможно, они там где-то стригут газоны, возможно, они там садят какие-то там цветочки на добровольных началах, на, безоплатно. Вот. Но э, они не являются теми волонтерами, в ко ну, которые, в принципе, сейчас воспринимает общество. Потому что у нас сейчас, то есть, все общество у нас, э, то есть, вот есть волонтеры армии, есть волонтеры по раненым, есть волонтеры которые тоже ну, довольно-таки активно это вот по животным. Особенно с, ну, с мест, где ведутся бои там, с линии фронта. Вот. Но все остальное сейчас как-то, знаете, и когда там даже вот, то есть почему, вот сейчас там в Харькове там рождается какое-то там политическое волонтерское движение, совершенно непонятное, там под выборы, да, то есть они называют себя волонтерами тоже. Вроде как и волонтеры. Они там заплатили там какие-то там скорые помощи, отправили под деревнями весим, они там осматривают пожилых людей. Ну, наверное, да, наверное, это волонтерство. Но для людей, которые видят, допустим, на рекламных площадях там волонтеры, то есть у людей это ассоциация немножко другая, но все-таки ассоциируется с помощью армии, с помощью фронта, с помощью раненых. Вот поэтому и, то есть вот это вот, ну, я не знаю, у нас нет, понимаете, как у нас нет четкого названия, мы не знаем, кто мы такие. То есть мне, мне, например, слово волонтер, ну, оно, оно, оно очень сильно раздражает, но другого нет. Вот. И у нас же, опять-таки, ну, разные люди по разным причинам чего-то там делают. Вот. А эти все награждения, ну, как-то оно вообще внезапно так происходит, потому что у нас постоянно, то есть, поскольку это трендовое такое слово, да, сейчас все пытаются ну, на этом срубить каких-то там политических дивидендов. Потому что у нас что, в облсовете, там какие-то советники появляются, допустим, там, там двоих знаю, пятерых вообще не знаю, никогда не слышал. Вот, там Кто-то вообще там съездил куда-то один раз или там что-то собрал, то есть он волонтер. Вот, ну, а керность это вообще даже не смешно. То есть человек, который считает, что нет российской агрессии, который нет, то самое он награждает волонтеров, которые по умолчанию, они не могут вообще не иметь никакого отношения ни к фронту, ни к армии, ни к помощи раненым, ни к чему. А сейчас там, если они считаются волонтерами, потому что они там цветочки где-то посадили, на которых там кернес попилил денег, ну, как-то... Я, я, я бы не хотел, в принципе, так вот называться. Ну и очень коротко, буквально минут остается, не могу спросить, вы будете участвовать в выборах или не, предлагали политику? Не, ну, предлагали, постоянно предлагают, но я считаю, это не время, да и по большому счету не, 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 не очень интересно. Понимаете, у нас э, на прошлых выборах, то есть у нас сейчас э, просто те люди, которые, допустим, ну, те же волонтеры, которые благодаря волонтерству там стали известными или еще чего-то, то есть они идут в политику. Возможно, по, мотивы у них хорошие. Возможно. Не у всех, но есть, скажем так, ряд людей, у которых это начинается уже, как знаете, как, как патология какая-то. То есть они пошли туда на те выборы, потом на эти. То есть они уже, они уже стали немножечко политиками. Но я понимаю прекрасно одно. У нас люди, то есть у нас выборы без каких-либо вливаний денежных невозможны. Вот в данный момент, понимаете? И все люди, которые, допустим, сейчас там, они идут с солидарностью или еще чем-то, они идут за счет бренда, который солидарен, и за счет того, что их поддерживают будут материально. Но любая поддержка материальная, она, в принципе, подразумевает какую-то ответственность перед тем человеком, который тебя поддерживает. И это не наша политика, потому что, в принципе, э -э, ну, люди не готовы сейчас выбирать тех людей, которые им нужны. То есть они сейчас будут голосовать, ну, как прежде, за гречку, за красивую картинку, за рекламу, за бигборды, за, за что угодно. Поэтому ну, сейчас, я думаю, не время. Ну, тогда я желаю вам удачи, терпения в вашем нелегком деле. Спасибо. Я напоминаю нашим зрителям, что гостем программы «Отражение» был Роман Доник, волонтер по-другому нет еще названия, но тем не менее помощник армии. Спасибо вам за участие в программе. До свидания. До свидания.